Одной из проблем, которые могут возникать в процессе работы с IMAX B6 Mini, является гул вентилятора неприятный. У меня это практически было чуть ли не в первую неделю его эксплуатации. Там вначале думал, что он там что-то цепляет, потом все терпел, там ставил его так, в каком-то положении этот гул был меньше. Но потом все-таки решил, что надо, наверное, его раскрутить и смазать. Для того, чтобы это сделать, нам достаточно раскрутить всего-навсего вот этих 4 болтика. Для этого берем отверточку и выкручиваем. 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 Соответственно, нам нужно выкрутить и вот эти 2 болта. Ну, это не болта, а самореза, чтобы добраться до отверстия. Вот. Здесь наклеечка. Итак, нам ее лучше поддеть. Выбрасывать не стоит, поэтому аккуратно сохраняем. В принципе, можем потом заклеить чем угодно, но в форме удобная. И вот здесь мы видим на центральную ось можно нанести какое-то количество смазки. Я буду использовать то, что у меня под рукой. Это литов 24. И чуть-чуть заправим туда. Это я, может, даже многовато, но уже пусть так и будет. Теперь надеваем назад нашу наклеечку. Собираем все назад. Так, все собрали. Давайте подключим, проверим. Чтобы проверить, нам нужно что-то включить на разрядку. Давайте возьмем любой первый попавшийся литиевый аккумулятор. Делаем discharge максимальным током. Запускаем. Слышим вентилятор дует, смазанный. Видно, как крутится. Надеюсь, что видно. Только шум небольшой, но никаких сторонних звуков не наблюдается. Можем считать, что смазали мы его успешно.
Кстати, можно какое-то время вот подержать в таком положении, так как у нас здесь смазка вот в верхней части, чтобы когда крутится, немножко прошло туда по всему периметру этой оси вращения. Смазка хорошо прошла. Ну, тогда будет работать вполне хорошо. На этом видео заканчиваем. Приятной эксплуатации вашего IMAX B6 Mini.